Вітаю вас в ефірі. Сімейний тележурнал Світ родини. І сьогодні, як завжди, ми підготували для вас багато цікавого та корисного. Тож залишайтеся з нами. Сьогодні в програмі Дивіться у сюжеті Клуб прийомної сім'ї. Ви дізнаєтесь, якої допомоги у вихованні дітей потребують прийомні батьки та які питання їх хвилюють найбільше. У сюжеті родина ковальових ми розповімо вам, на чому будуються взаємовідносини між батьками та дітьми та що таке щаслива сім'я. У рубриці Бувайте здорові, досвідчений лікар, психіатр розповість, що таке аутизм, як його виявити та як лікувати. Якщо ви вирішили взяти дитину із дитячого будинку чи інтернату, то не хвилюйтеся. У вас обов'язково все вийде, якщо ви дійсно цього хочете. Тим паче, що сьогодні завжди можна звернутися за допомогою до спеціалістів клубу прийомної сім'ї стосовно питань виховання дитини. Бо цей клуб був створений спеціально для того, аби допомагати всім прийомним родинам та дитячим будинкам сімейного типу. Тож далі я пропоную подивитись більш детальніше про клуб прийомної сім'ї. Коли кількість прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу почала зростати, в місті Донецьку було вирішено на базі міського центру для сім'ї, дітей та молоді створити клуб прийомної сім'ї. Останньої п'ятниці кожного місяця тут збирається чимала кількість батьків, щоб обмінятися своїм досвідом, а також знайти відповіді на хвилюючі їх питання. Заняття заключається в тренінгах, це і психологічні тренінги, и педагогические тренинги. Также это живое общение, это живая дискуссия, это обсуждение насущных вопросов, тех, которые волнуют родителей в данный момент, и относительно взаимоотношений между родителями и детьми, и относительно юридических вопросов, например, ну, оформление документов и так далее. І ми сюди в клуб прийомної сім'ї приглашаємо спеціалістів із різних отраслей. Олена Семикіна підкреслює, що на сьогодні існує чимало форм сімейного виховання. Це і соновлення, опікунство. Але найбільш популярним є створення прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Коли ми взяли прийомного рібенка, у нас було дуже багато питань магазита і мы в обычной своей среде знакомых мы не могли найти ответа на эти вопросы. Когда мы пришли в клуб, и мы познакомились с людьми, у которых уже был опыт, которые нас поддержали, мы поняли, что мы не белые вороны, что нас понимают, что мы делаем правильное дело, что мы, в общем-то, в своих устремлениях, искренние и у нас есть соратники. Это очень сильно воодушевляет на самом деле и очень сильно э, помогает э, идти по жизни, потому что мы делаем общее дело. А дело на самом деле непростое. Мы общаемся, мы с ними разговариваем, помогаем друг другу, ну, как можно в этой обстановке ситуацию наладить в доме, чтобы приемные семьи не закрывались, чтобы приемные семьи не ликвидировали, не отдавали детей назад, как делается сейчас. Клуб приемной семьи – это не только допомога дорослым, а и розвага для детей. Так, например, до Международного дня захисту детей под патронатом міського головы планируется установление двух скульптур – слоненят – Які розташуються в парку на набережні біля міського палацу дитячої тайнацької творчості? Акция будет заключаться в том, что городу будет подарены скульптуры, две скульптуры слонов, которые олицетворяют собой маму и детеныша. Скульптура будет называться «Счастливое детство». Ну, главным посылом, соответственно, этой акции это будет привлечение внимания к тому, что дети наши должны жить в счастливом мире, то есть у них должно быть счастливое детство. И вот привлекаем сейчас деток из приемных семей для того, чтобы они проявили свое творчество, раскрыли свой творческий потенциал, раскрасили, предложили варианты раскрасок этих вот слоников. И У нас буде победитель, який підложить лучший варіант, плюс победитель, який підложить лучший варіант названня для цих імена. То Тож всі бажаючі на день захисту дітей можуть взяти участь у святі. Організатори заходи обіцяють, що буде дуже весело та багато подарунків для дітей. Відвідавши клуб прийомної сім'ї, ми познайомилися з Лідією Анатолівною Ковальовою, вихователькою дитячого будинку сімейного типу. Вона нас запросила до себе в гості, і ми з радістю погодились завітати на знайомство зі всією родиною. Родина, до якої ми завітали цього разу, нас дуже здивувала та вразила. Вразила тим, що це дійсно справжня велика дружня сім'я і зовсім не дитячий будинок сімейного типу, статус якого вона має. Адже всі діти тут як рідні і відносяться один до одного та до своїх батьків з повагою і великою любов'ю. Всі дружні, веселі та життєрадісні. Напевно, саме тому вся родина просто світиться від щастя. Починалося з того, що я росла в 11-му інтернаті сама. Вот. До седьмого класса была в одиннадцатом интернате. И там, наверное, в какой-то тяжелый период был, дала себе слово, что сколько у меня будет своих детей, я никогда не брошу и буду помогать и другим. Ну, и вот с этого все началось. Отучилась, вышла замуж, родила троих детей, воспитала их. И на данный момент было, когда открывались, Наталье было 14, старшему было 18, и маленькому было 6 лет. Вот. И тогда нам предложили, ну, дочь может быть, спровоцировала. Сестру просила. Братья как-то с братьями, а девочка есть девочка. Но ну, мы хотели взять одну девочку. Когда приехали, их там трое. И а мы всех троих их забрали. Вот. И с того момента пошло, как говорится, что мы взяли троих, а потом уже, муж говорит: ну где трое, там еще. Предлагать начали: берите еще ребенка. Ну, берите еще ребенка. Ну, мы и брали. І так брали, що у нас було 22 два мы Ми жили в чотирьох квартире, квартирі, і у нас было 22 два З того часу, як сім'я Ковальових набула статусу дитячого будинку сімейного типу, пройшло вже майже 20 років, і за цей період Лідія та Микола виростили майже 40 дітей, а це цілих три покоління. діти имеют много на нагород, отримали высшее образование и много кто уже створив свою семью. Муж работал на тот момент на шахте за перевальной проходчиком, вот. а я сидела дома и воспитывала своих детей, потому что дети у меня ходили везде, они занимались и бальными, и фигурным катанием, и хоккеем, и хореографией, поэтому я уделяла очень много времени детям. Вот. И мы ходили на все выступления, у нас дворец э, ну, пионеров на, на тот момент был, это был наш дом. Мы там пропадали, потому что там занятия, училище закончили, технику закончили, институты. Э, каждого кто на что способен. Сегодня в семье выховывается 16 детей. Все они разные, веком от 3 до 18 лет. Но все благодарны за одно, что имеют семью. Маму і тата. Так маленька Амалі розповідає, що дуже любить співати та танцювати, але найбільше любить свою велику родину Ми можемо гратися з дівками в конструктори гратися, в куклу гратися, в барбі гратися. Більше чого я маму люблю. Моя сім'я взагалі так замечательна. и мне очень нравится здесь жить, и я не хочу отсюда уезжать. Я очень люблю свою маму. Моя семья чудесная, я ее очень люблю. Тут все классные. Вот. Меня тут с трех лет воспитывают, и я тут привыкла, как, как, короче, как своей маме. Вот. Как родная. Ну, как, ну, как родная. Вот. Мне мама как родная. Вот. Для семьи Ковалевых все дети родные и чужих немає. Без них батьки уже не уявляют своего життя пять руки в том, сердце матери вздрогнулось. Когда мне исполнилось 55 лет, мне сказали уйти на пенсию. Mm -hmm. Вот. Ну, в общем, короче говоря, я ушла на пенсию, а дом передала э, дочери, которая со мной работала с 96 -го года вместе. Со мной работала в, ну, вдвоем мы были. Mm -hmm. Вот. И потом просто официально я передала дом на нее. Вот. А в данный момент воспитываю под опекой детей 8 человек. Мне когда сказали, вот мне исполнилось 55 лет, и сказали, уходи. Вы знаете, я полгода не могла найти себе место. Да, я знала, что м, дочь рядом, дети бегают рядом, вот, которые дети у меня остались, передали бы мы это. Но я не могла себе найти место от того, что я не отдаю кому-то свое... Давно вам Пять лет назад. Да. И я, я очень. Я, так перенес, я вообще перенес, перенесла это. Я так плакала. Я так говорю, как это я не нужна уже никому. Вы знаете, наверное, в жизни... Ну, я такой, наверное, человек вот по натуре. Заводной. И я не могу лежать. Вот если э, я должна вот ходить, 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 что-то делать, что-то. Э, ну вот э, если их дома нет, вот на, на лето они выезжают, я не нахожу себе места. Вот я не знаю, да, у меня находится летом работы очень много. Вот, но если детей дома нет, я себе места не нахожу. Вот я, они должны быть всегда со мной. Вот, я должна их всегда видеть. Вот, наверное, стимул жизни дает тебе дети. Тож діти також вдячні своїм батькам і намагаються допомагати у всіх домашніх справах. Звичайно, талановиті, добре навчаються і свою творчість показують у яскравих малюнках або у підготовці до святкового концерту, який вони зазвичай готують самі, або ж дарують пісні у власному виконанні. Я буду жити для тебе» Обещаю, над пропастью по краю, я тебя проведу, Дай мне руку, я буду с тобой. Я буду жить для тебя, слышишь, вечно, своей любовью бесконечно Я спасу нас двоих, ангел мой, ангел мой. Мне мама взялась с четырех месяцев, и то есть, она для меня корона. То есть... ну у меня самое лучшее, когда большая семья, есть с кем пообщаться. Вот соберемся, например, у нас есть большой зал, мы соберемся, начнем общаться со всеми. То есть, ну, такое, то есть это очень-очень хорошо, когда, например, ты сядешь со своей ровесницей, сестрой, да? То есть ты можешь ну, рассказать все, поделиться, то есть она с тобой чем-то поделится или чем-то займемся. То есть, ну, ой, это очень-очень хорошо, когда очень большая семья. Ну что ж, гадаем о родине Ковалевых попереду великое майбутнє. Нехай кожен день у цієї родини буде святом, а дім завжди буде наповнений дитячими усмішками. Добробуту вам та процвітання. 2 квітня день аутизму проходить в різних країнах світу. За статистичними даними, останні 10 років кількість аутистів збільшилась майже в 10 разів. Темпи зростання, на жаль, не сповільнюються. А причини захворювання невідомі до цих пір. Одні лише припущення. Тож далі ми будемо говорити про те, як розпізнати аутизм у дитини і куди слід звертатися за допомогою. Сьогодні ми завітали до головного дитячого психіатру Донецької області, завідуючого дитячо спеціалізованої консультаційної лікарні Юрія Олександровича Стратовича. А вы поставите несколько наиболее волнующих петань, что диагнозу аутизм. Юрий Александрович, как распознать родителям у ребенка признаки аутизма? Отсутствие речи или плохое развитие, недостаточное развитие речи. Ребенок не реагирует на обращение, не всегда реагирует на обращение, то есть создает впечатление, что он не слышит, хотя он слышит. Вот ребенок, это называется негативизм. Ребенок не делает то, что от него хотят, или делает не сразу. Это тоже негативизм. А, ходьба на цыпочках. Периодически иногда они ходят на, цыпочку, на цыпочках. А, бег по кругу. Матникообразный бег от, от, стенки к стенке или с комнаты в комнату. Да? А, бег по кругу — это или по кругу, или кружится ребенок вокруг своей оси. А, Гримасничные. щурится, прищуривается. Избегают взгляда. Они очень ну, часто смотрят и внимательно в глаза, часто общаясь с родителями, они могут не смотреть в глаза или с взрослыми. Манипулирование рукой мамы, допустим, берут или папы, берут руку и используют как инструмент. Не показывают на объект то, что они хотят, а берут за, ручку, за руку и используют как инструмент. У таких деток часто встречается избирательность в еде избирательной среде. То есть они, они могут избегать какие-то определенные виды продуктов. И ну, это может быть либо твердое жесткое мясо, либо, допустим, не едят рыбу, либо вот оранжевые или красные фрукты не едят детки. Вот так, такие, такие, ну, такой, такой симптом, как избирательно в еде. Кроме того, наблюдается еще, ну, часто наблюдается игры с неигрушками. На что надо обращать внимание? Когда ребенок проявляет интерес к книгровым материалам. Это могут быть инструменты, это могут быть двери, замки, ключи, косметика мамы, пластиковые бутылки, наблюдение за стиральной машинкой, пульты, кнопки, ключи, замки. То есть то, что не, то, что не является игрушкой. Вот, э, вот это тоже должно настораживать в плане нет ли там аутистического расстройства э, кроме этого так называемый симптом игры с упорядоччинием когда они э, выкладывают в линию в цепочку предметы и это может быть игрушки необязательные игрушки либо башни строят там где это не очень надо то есть речь идет не об умении делать ребенка а вот он делает спонтанно это то есть не, никогда его не просят не говорят выстраивать линии или башни это тоже один из симптомов аутистического расстройства. Кроме того, таких, у таких детей они очень сенсорно чувствительны. Поэтому это касается громких звуков, резких запахов, яркого света. Они могут закрывать уши, когда громко, или реагировать, пугаться. Они могут нюхать предметы. Нюхают предметы, нюхают еду нюхает, вот постирали постель, там, или какие-то игрушки све ну, све или что-то свежевыкрашенное. То есть у них другой порог восприятия и звуковых сигналов, и э, обонятельных, и в том числе яркий свет тоже. Иногда они не реагируют на громкие звуки рядом, а на шелестом э, обертки из-под конфеты в соседней комнате. Он слышит прекрасно, на что обращать внимание родителям. Вот, э, значит, почему важно, важно это делать? Как можно раньше. Потому что считается, чем раньше мы начнем работать с ребенком с семьей, мы специалисты, тем лучше результат. И когда говорят, выговорится: да, ну есть такое в народе, или там Ну что вы волнуетесь, заговорит. Это очень неправильная позиция, потому что надо всегда искать причину, почему ребенок отстает от своего речевого развития. Значит, первые слова должны быть в районе года, фразовая речь с полутора лет. Если уже идет опоздание, значит, надо э, бить тревогу, надо искать причину. Значит, идеальное время начала работы с такими детьми – выявление. Это до двух лет. А в Америке провели исследования, где позволяет выявлять симптомы аутизма до года. До года. Значит, считается, что нормальная игра ребенка с игрушкой до года, да, маленького совсем, до года. Это тряс, стук ну, и бросание, да. У деток с аутизмом кручение вращения. Если не помогать э, такому ребенку вот с раннего возраста, то социальные проблемы такого человека сопровождают на протяжении всей его жизни. И вот когда мы видим таких э, людей 20 лет, 22 года или там, ну, вот я, например, 15-17 лет, и когда мы начинаем ретроспективно анализировать ранний период, то мы выявляем, что было пропущен аутистическое расстройство и сейчас имеются социальные проблемы. Таким людям трудно социализироваться, если им не помогать в обществе. Это работа, это семья, это учеба, взаимоотношения с окружающими, наличие друзей. Там, вот, вот эти аспекты. Поэтому, конечно, можно выявить. Какова природа возникновения аутизма? Дело в том, что существуют только гипотезы, неподтвержденные научные предположения. Их несколько. Первое это генетическая предрасположенность, наследственная отягощенность. Нашли порядка 12 участков генов, в которых имеется нарушение, которых нет у других людей. Но опять-таки это все гипотеза. Второе ⁇ это загрязнение окружающей среды, социально-экономические стрессы, болезни мамы во время беременности и патология родовая. Я вот на основании своего большого опыта могу сказать, что ну, первая, первая причина, я считаю, основная ⁇ это генетическая наследственная тягоченность. Если родители у ребенка заметили признаки аутизма, к кому в первую очередь им следует обратиться? Они могут обращаться к детским психиатрам по месту жительства, которые есть в городах и в районах, это в сельских, это общие психиатры, ну, которые взрослого населения обслуживают, либо детским неврологам, или могут обращаться в наш центр тоже, тоже мы консультируем, мы там все деток смотрим, но Большинство детей у нас это дети с аутистическим расстройством, потому что наш центр проводит лечение обучением. То есть мы, да, кстати, предвосхищая следующие вопросы, мы стараемся минимально назначать лекарства или практически не назначать. То есть это идет психолого-педагогическая коррекция, речевая терапия, сенсорно-интегративная терапия, обучение родителей, вовлечение родителей в терапевтический процесс. Каким образом можно ребенка вывести из аутичного состояния? Это процесс, это длительный процесс, это занятия с коррекционным педагогом, занятия с логопедом, показ родителям, изучение родителя, родителями, специальную литературу, которую мы предлагаем. Сенсорно-интегративная терапия, начал говорить, значит, мы используем еще, у нас сенсорная комната где у таких деток сенсорная недостаточность, а мы используем, у нас есть батут, сенсорная дорожка, сухой бассейн разные тоже, которые носят ну, вспомогательный характер, но они улучшают самочувствие, сенсорику этих детей, и они лучше себя ведут и чувствуют, и обучаются. Вот. Но процесс очень длительный, так как дети разные, оно спектральное расстройство, все дети, все люди индивидуальны. Вот. Но единственное, что вижу, что те семьи, родители, которые работают у нас, всем становится лучше, но в разной степени, потому что это зависит и от степени тяжести, и от времени обращения, и от участия родителей, вовлеченности их в терапевтический процесс. Самое главное — это родители. И самая главная нагрузка падает на родить, на семью. Что изменилось со временем в подходах к лечению и реабилитации детей с таким диагнозом? Появился и, центр наш, например, и появились центры, ну, есть и частные, есть группы в детском садике. Общество изменило свое отношение на протяжении трех-пяти лет. Положительную сторону, потому что таких детей стало очень много, их перестали бояться. Начали больше изучать, помогать, и видя результат, люди стали ну, более толерантно относиться. И ну, так как надо относиться. Ну, сейчас идет положительная динамика, чему да. я очень рад, потому что и наши передачи, и мои выступления неоднократные, и в прессе, и на телевидении. Я думаю, это тоже как бы все в сумме позволяет и работа центра позволяет, ну, идет, переломила ситуация. То есть стало лучше, что очень радует. Конечно, еще недостаточно, но это время требует, время, это проблема общества. Чем больше общество раньше примет, тем больше начнет работать сочувствовать, сопереживать, помогать таким семьям, таким детям, тем лучше будет результат. Каковы статистические данные детей с аудизмом на сегодняшний день? Последние данные американские говорят о том, что один ребенок из 88, то есть больше одного процента, это очень колоссальная цифра. Раньше считалось 20 лет назад, что 4 на 10 тысяч. Сейчас один из 88 то это по сути дела, по сути дела, это вы поняли, то есть больше одного процента. И если взять детское население, то можно посчитать, ну, вообще знаю население, сколько, ну, если взять один процент, это колоссально. Говорить о диабете, о других заболеваниях я не хочу, потому что я не, не эндокринолог. Но то, что это проблема, в том числе не только медицинская, не только образовательная, проблема общества, я уверен и знаю это точно. На сьогодні, все, шановні телеглядачі, я бажаю вам та вашим родинам злагоди і любові. Бережіть свою сім'ю і нехай у ваших домівках панує лише гарний настрій. Всього вам найкращого зустрінемось наступної неділі.